И всем привет, ребят, с вами я, Арсений. Сегодня мы проходим миссию с камином. Для этой фичи нам надо будет пила, потом вода и бензин. Так, мы идем, конечно же, в сарай. Так, берем бензин. Так, вода у нас с другой стороны. Вода у нас на кухне. Бежим быстрее. Так, блин, он вступил. Ну где? Быстрее, ребята, убегаем. Ребята, надуто, офигеть. Так, ждем пока, ребят.